Привет, Привет. Откуда будете, великая барышня? Я из Украины, из Херсонской области. А вы откуда? О, Одесса. Там у меня стоит значок России, можешь на него, как сказать, это красиво, насрать. Дедушка на задание. И можешь спросить какой-то вопрос? Откуда? Я не поняла, говорил. откуда вы? Одесса. Вы из Одессы? Да. А. Задай какой-то вопрос, чтобы ты убедила, что я... А, тебя написано, не что вы в Финляндии сейчас? Я гражданин Украины. 10... Десять... Как вас зовут? Ксена. Как? Ксена. А ксена, ну как мою дочку? Я зовут Валентин. Сюша, я 10 лет живу в Финляндии. А, ну, я гражданин Украины. Я гражданство не менял. Понятно. Моя дочка, дочка Оксана, тоже живет в Одессе. Я в том году был в Одессе, был в Харькове. А сейчас ваша, я... дочка, сейчас ваша дочка в Одессе? Конечно. Ну, сейчас в Одессе а очень Харьков. тяжелая обстановка, вы знаете. Ну, здравствуйте, я каждый день бываю в Одессе. В Одессе есть блогер, Небо. Он выходит 3-4 раза в эфир. Там минутка, полторы, не чуть-чуть. И он рассказывает по этой это ЦК, то, что вот они вытворяют. Угу. И про вещи, что творят в Одессе, в Одесской области. А что на это ЦК вытворяют? Что они вытворяют с людьми, что они хватают людей на улице. О, это Боже. Что... Серьезно? А что, вы не видели ни одного видео? О, Боже, какой ужас. Не, не видела. Напишите сейчас, не забудьте, канал Немо. Ага, так. И Немо мне, нам, мне расскажет, да? Там фотографии там. А почему видео. я должна верить этому блогеру Нему? Там фотографии. Какие? Видео, где хватает. Видео идей. что? Видео чего? То, что хватают, бьют, убивают. Прямо на улице видео. убивают. Прямо на улице На посмотри. улице убивают, да? Ну посмотрите, почему не вы я школите. не видела, чтобы на улице убивали. А, а то, что я нет, знаю, что только россияне убивают, а что ТЦК убивают, я не видела. Я знаю, что педрация. есть случаи, когда а то, ТЦК меня. при. Я то, знаю, что, что не рассеяние... случаи. Мы не обсуждаем. Да-да-да. Я вам назвал да, да. канал. Я вам то назвал есть блогеры. этот, то есть этот Нему против мобилизации. Он воевать сам не хочет. Он только снимает это видео не рассказывает. Мобилизация. А что? Мобилизация это, это совсем другое. Что такое мобилизация, дедушка? Ну что по-вашему это? Мобилизация вы, это вы... когда набирают людей, военно обязанных это... на я службу защиты я... страны. Я вам объясню, что такое мобилизация. Что это? Мобилизация это контракт. Это не контракт, мобили... это принудительные процесс. Это когда ты должен идти за свою не страну. Не может быть принудительный процесс. При... Ну, мобилизация того, не чтобы... бывает добровольной. Мы не Россия. В России наемников набирают убивать украинцев. У нас не получится так. У нас нет наемнической армии. Но у нас, у нет. нас нет наем наемников. У нас граждане понятия Украины. Мобилизация, у нас граждане Украины исполняют свой долг, защищают свою получить. страну. Мобилизация не может быть при, добровольным процессом. Это принудительный процесс. Не бывает принудительного. Бывает принудительный процесс. Нет, это ваша. Бывает принудительный процесс. Хорошо. Вы сказали, чтобы вязать. Подождите, этот его. господин Немо, который вам снимает сказали, видео, показывает, он у него подождите. есть альтернатива другая? У него есть другая альтернатива? У всех нормальных людей есть предубеждения. А ну Если... давайте нормальная альтернатива Пожалуйста, в мобилизации какая? Человека, который. Какая нормальная провойду, альтернатива, которая подойдет Нему и он пойдет человек... воевать? Человек, которого призывают... Подождите, во вот Нему, он говорит, при каких условиях он пойдет воевать? Заменить тех, кто уже устал на фронте? Вы можете помолчать, если вы задали да, вопрос. Да, пожалуйста, ответьте на мой вопрос. Хорошо. Если человека мобилизует в армию на войну, он должен знать, насколько его мобилизируют. Не может он знать. Тогда вы просто дура. Нету, нету возможностей. Нет? Таких возможностей у нас нет. Как нет? Вот так, что мы воюем Но... со второй армией мира, хорошо, с одним хорошо. из самых сильнейших государств хорошо. в этом мире. Человека мы не можем будет... знать. Человека мобилизируют на войну. Что ему делать своей семьей? То, что и все делают, защищать свою а семью. Все делают. Все ну, защищают что, свои семьи. дура или нет? Вы просто чтобы его не в дом... чтобы... Все военные, которых мобилизуют, они воюют за то, чтобы а, россияне не пришли в их дома, не изменили ли их жен не забрали их детей и эти детей Демушка, не вырастили это... то, что вы говорите скажите, это пожалуйста этот благо... это то что вы говорите это российский пиздец. скажите пожалуйста этот это не российский пиздец. скажите пожалуйста блогер нему вот который снимает про тцк он рассказывает он говорит при каких условиях он пойдет воевать вот что надо вы чтобы его он... он пошел он этого не говорит вы же его а, не он видели? не говорит то есть он не хочет воевать да так вы же его не видели Я его не видела? Не, не видела. А почему утверждаете, что он говорит? Що... Я не говорю, я спрашиваю. Ты таки полная дура. Дед, что ты говоришь, сука? А кто мною не згоден? зі мною не згоден? ну от якщо людина проти мобілізації примусової, то у людини є альтернатива. Людина. Не проти е, захисту України, да? от Немо. Я не знаю, хто це такий. Якийсь підробля. От, от бачите, в нас демократія навіть під час війни хто зриває мобілізацію? Блогію? Чогось до нього ніхто до цього часу не прийшов. Значить, е, якщо людина не проти країни своєї, проти Росії, хоче захищати свою країну, хоче справедливості. Значить, людина каже: моя альтернатива така: я піду воювати, якщо не буде така мобілізація, а буде якась друга. Яка? Скільки цій людині треба заплатити, щоб вона пішла воювати? От скільки йому треба заплатити, щоб він захищав свою родину, своїх близьких, своїх рідних, своїх дітей від грабіжників, від гвалтівників, від садистів, від моральних уродів. Скільки чоловікові треба заплатити грошей, щоб він погодився? Ось мене бомбить, щоб він погодився захищати свою, хоча б свою родину. Скільки, що йому треба, яка б має бути альтернатива? Як я заїбався слухати про цих ТЦК? Я ніяк не оправдовую тих ТЦКшників, які десь когось замордували, побили при якусь силу свою. Перевищили права Он людей Он е якось яким чином. Ну щось по порушили закон. По я це не виправдовую. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Але на всякий <світ> випадок розглядати <світ> треба окремо. Ві -ві всіх з ще Ві -ві, Дякую роком ще за три тисячі гривень. См... Валюр Віталій Вікторсон, дякуємо ще за три тисячі гривень. Поясніть мені, будь ласка, я. У мене якась неправильна думка. Напишіть мені, чого я не в окопі. Може, у тут є, то напишуть мені, чого я не в окопі. Я просто. Ні, я не розумію, бо іншої, іншого аргумента у таких пісні, як нема. От нема таких других, других цих аргументів. Кожен раз, коли ти питаєш, яка має бути мобілізація, щоб ти погодився йти захищати свою країну, свою сім'ю, своє місто. Вони мене питають, чи я не в окопі. Більш нічого вони не питають мене. Блогер Немо йому виходить і розказує, що роблять ТЦКшники. А що було б, якби не було ТЦК, якби не було мобілізації? Скажіть мені, будь ласка, якби не було мобілізації? Якби от ті всі, що на початку війни пішли, то вони мали воювати до самого кінця? Скільки там їх залишилося б, не залишилося, б скільки інвалідами. Скільки пропало безвісті, скільки потрапило в полон, скільки було вбито наших людей, добровольців на початку, які всі пішли. А інші всі не мають ні при чому. Ті, що на початку то мають воювати. Він хоче, щоб було е, определенне время, скільки має людина воювати. Я теж за це. Але для цього треба мобілізація, щоб була. Бо тих, що підуть, де мобілізуються. Наприклад, два роки він відвоював. І йому по закону положена демобілізація. Його звільняють з армії. Він може добровільно піти або добровільно залишитися і воювати далі. От у нього, щоб йому дати можливість демобілізуватися, треба, щоб у нас був резерв, щоб знати, що люди підуть замість нього. Але ж блогер іде. Четвертий рік війни він ж досі, досі не пішов. Як мене займає просто. Провалили мобілізацію, зірвали інформаційно, ще й Та це все отмазки. Це отмазуються ті, хто не хочуть іти замінити тих, хто вже своє здоров'я Їм Вони роблять все можливе, щоб зірвати і не, не... не бути причетними до цього. На що ж їм іти. Антон, дякую. Антон, дякую, п'ятсот так, як і Петро сьогодні, Теж красиво, гарно, дуже. Боже, яка краса! Я, коротше. Мене кипить, Одесід он. Одесса!